Здравствуйте, меня зовут Максим Усевич, я представляю клинику Центр сучастной ветеринарной медицины ЦСВМ город Киев. Я принимал участие в конкурсе э, ⁇ Ликар-ветеринар-проку ⁇ в номинации э, ⁇ Практик-профессионал ветеринарной медицины Дребных тварей э, ⁇ Я занял первое место в этой номинации. Э, этот конкурс проводится впервые, и я также впервые принимаю участие в таких э, мероприятиях. И, э, как показала эта практика, я хотел бы еще раз и еще раз принимать участие. И значит, это будет тренировать наше учение как молодых специалистов и наше желание расти профессионально, потому как конкурс этот непростой, потому что достаточно серьезные институционные задачи перед нами были поставлены. Хочу посоветовать своим молодым коллегам, чтобы они больше времени уделяли практическим навыкам, а не теоретическим. Именно навыки практические помогут вам в будущем, если вы захотите принимать участие в этом конкурсе, получить призовые места. Желаю всем удачи и успеха в ваших начинаниях в ветеринарной медицине. Спасибо, до свидания.